Электроусилитель руля Kia Ceed обратился к нам. Есть стук при вращении руля, также при дергании руля. Такой вот неприятный стук будем устранять. Также у нас на ремонте заехала утечка Kia Rio. Это масло все оттуда вытекло. Будем менять там крышку. Одной рукой даже. Kia Ceed мы закончили. Разобрали, сделали. Также ремонт рулевой колонки. На прошлом видео я выкладывал. Делали ремонт рулевой рейки. Также производится ремонт рулевой колонки.